ребята, сегодня будем, в общем, жечь. Жечь. Шашлык будем делать, в общем. Ты сейчас уйди, потому что может пахануть очень здорово. И сломается телефон, в общем. Пока не пыхается что-то. Что-то не... Ну, пыхает она, дед. А? Она не пыхает почему-то, дед. Да я не знаю почему. Сейчас я немножко вот это зажгу, эту лампу. Ладно, дед, пока держи. Это такая специальная горелка. Да, дед, газовая она, да? Да. Это горелка у нас газовая. Вот где огонек, блин? Все, что ли? Дед, Уйди. Погоди, а где огонь? Такой... Ну вот же огонь есть. Еще этот ветер поганый, да, дед? Вот этот вот ветер, который мешает. Что реально. Я вообще не знаю. Как это так она не горит, ни хера? С помощью зажигалки сжечь, а? Почему она не горит? Ну просто такая горелка, скорее всего, дед. Да она должна гореть, как это? Она не горит. Ну где сам огонь, блин? Мы ждем огня вообще-то, ребята, да? В общем, ставьте лайки, и все это загорится. Лайки, ставьте лайки. Вот, давайте больше лайков, больше лайков. Ставьте больше лайков ставьте. Больше лайков, ребята, больше лайков ставьте под это видео. Ставьте лайки, так что загорится. Давайте, ставьте лайки. Ну уже горит, давайте, ставьте лайки. Ставьте лайки, ставьте. Мы уже это устали делать все, там уже это палочка сгорает, это вся полная. Давай, гори, ставьте лайки, ребята, ставьте лайки. Ну ставьте лайки, а у нас мы без шашлыка останемся, ребята. Ну это ж надо ж так нас обделать. Ну вот где огонь? Нужен огонь нам. В общем, ставьте лайки, ребята, ставьте лайки. Вообще я не знаю, что это за Ставьте рожа. лайки. Он вообще не горит. Ребята, быстрее ставьте лайки. И все загорится. Смотри, вообще не горит. Ребята, ну вот где лайки? Ребята, лайки ставьте, пожалуйста. И давай, дед, жги, потом сейчас тебе там все ребята лайки поставят, и все будет хорошо. И у нас будет огонек, ребята. Да, ребят, у нас будет огонек. Пока огонька нету, жалко. Я видео снимаю с iPhone 7, потому что мне iPhone 7 будет жалко спалить. О, а Маша, это льем прям это. Дед, реально, что за? Реально, вот я тоже думаю, что это за реально. Что-то какая-то хрень. Точно. Ну реально, чего он не ждешь? Давай гори. О, ну что-то. Ну вот, ребята, мы подожгли огонь ради вас. Ну, благодаря вашему
В общем, лайком. Ну что, огонь есть или нет? А, ну вот я вижу, что и есть огонь такой. Это же лушит. Вот огонек же длинный есть. Смотрите, огонек, ребята. И это мой деда поджег. И вы, ребята, за мои лайки. Ну, за ваши лайки, то есть. Вот такой вот у меня деда. Старается. А? О, ребята, огонек пошел. Я это сделаю. Что-то реально какая-то. Все. Горит. Горит, горит, ясно. Гори, гори, ясно, чтобы не погасло. Ребята, ставьте лайки, чтобы все это горело, и горело, горело, всю вечность горело. Какой это огонек такой, такой крутой. Как я это все снимаю с камеры. О, кожа, блин, красиво. Мне прям кажется, что у меня прям тут это у меня. Чего? Мне вот кажется, что это прям этот огонь у меня прям в лице где-то. Так, близко снимает вообще, ребята. Да. Ребята, вообще, смотрите, какой-то огонь огромный. В общем, ребята, ставьте лайки. Ставьте, Вот ты там ставьте говоришь, колокольчик. Лайки, дует лайки, вот так вот. Ты говоришь. Ребята, моим подписчикам, в общем, ставьте лайки. Первое это подписка, второе это колокольчик, а третье это уже комментарий. Вот так вот, ребят. Все, всем пока.